Черная борода. Давайте сейчас это стрельнем сюда. Добрый день, дамы и господа. Сегодня мы продолжаем играть в игру под названием Лего Пираты Карибского моря. И так, загрузим игру. Прогресс 4,2%. В прошлых частях, точнее, уже вышло 2 серии. Сегодня будет 3-я, возможно. Так вот, в предыдущих 2 сериях мы были на Тартуге. Это 2-я серия. А в 1-й серии мы угоняли корабль. Воровали корабль, черную жемчужину. И сегодняшняя наша миссия у нас будет бой, наверное, с... Черная жемчужина атакует. Сюжет. Погнали. Битва будет с осьминогом, скорее всего. Я, кстати, вот буквально вчера смотрел как раз вот эти вот части Пиратов Карибского моря по телевизору показывали. Так, пошли титры. Черная борода. Уилл Терн и Элизабет Свон. Так, мы играем за Уилла Тернера. Можем мы переключиться? Ух ты. Так, давайте поиграем за второстепенного немножечко персонажа, который этот попугай. Который с попугаем ходит. Он, этот персонаж, кстати, глухонемой. Да, лежу в курсе. Я все-таки надеюсь, то, что мы хотя бы спустя 2 серии, точнее 2 серии, все-таки соберем полностью вот эту тут, вот эту шкалу золотую. И получим наконец-то какой-то этот квадратик золотой. Так. О, кстати, тут вот есть вот как раз маленький. Давайте сейчас маленького, вот этот маркер возьмем, включим. Он как раз вот с этим. Он с мечом. Тихо, не бьем Уилла Тернера.
Отстань. Как раз давайте сейчас стрельнем сюда. Вот. Так, почему мы открыли? Так, мы что-то открыли, а чё? Ладно, в общем, короче, побежали сейчас еще по сюжету. Так. Тихо. Попутно все разносим на своем пути. Так, отлично. Не-не-не-не-не. Я пошутил. Так, я так понял, нам надо еще переключиться на вот этого вот мистера Гибса, потому что он у нас кувалда, и походу он будет сейчас чинить. Нет, надо чинить. Ладно, хорошо, давай возьми. Гадей. Ладно, сам как-то приключился. И фиг ему как. Так, берем вот так вот. Вот так вот. Блин, кстати, я тут просто тоже обожаю стрелять. Это тоже прикольная вещь. Заряжена. Кстати, это вот этот чел, который одноглазый. Так, это нам походу сюда? Да, ну сюда надо стрелять. Одна. Воротина сломлена. Так, и все, больше нам походу тут... Все. Давайте еще вот этот факел сюда возьмем. Блин, надеюсь, еще пушки. Не можешь же так, что мы с одной пушки должны всех вынести? Не надо. Так, нажмите кружочек, чтобы использовать. Ну, это я знаю. Сюда. Так, я что, жесткие какие-то тупняк ложу или как? Затем, чтобы выстрелить. А, то есть все, мы это не можем больше использовать. Теперь нам надо на гипса, что ли, переключиться? По идее, что он у нас только молот? Да, вот. Смотрите, значит, правильная мысль сначала. Нам сначала надо пушку еще починить. Для того, чтобы это, как это, выстрелить еще в другое место. Так, пока наши ребята нас прикрывают наш тыл, мы немножечко постреляем. Отлично, две решетки мы сломали. Ага, уже открылась этот. Нам сюда. Так, здесь, короче, нам, походу, надо будет что-нибудь собрать. Я так понял. Ага, вот мы уже что-то получили, какую-то... Ага. Отпусти. Я, кстати, когда играл первый раз в эту игру, я что-то это как-то потом протупил те моменты,
То, что можно все-таки открывать этот, как это, замки вот эти вот, которые серебристые, с помощью чела. С помощью марки. А нахрен нам больше? Это может в дальнейшем пригодиться. И все время вот эти вот моменты я пропускал. Доводил до своего финала. Так, отлично, мистер Гибс выпал. Давайте соберем сейчас что-то. Какую-то конструкцию. Так. Монетки еще соберем. Я буду стараться собирать все монетки. И буду стараться проходить, не сильно надолго растягивать серии. Потому что я думаю, это будет неинтересно смотреть. Ну а там, не знаю. Так, тут тоже что-то собирать надо. Так, сделаем микрофон, короче, чуть погромче. Опа. Так. Здесь монетки собрали. Здесь тоже какую-то фигню собрали. И куда нам ее нести надо? Ага, вот стрелочки показываются. Сюда. Раз. А чё ты рассыпалась? Ее надо было собрать так, чтобы... Вот тут, кстати, монетку тоже сейчас соберем. Опа. Так, все собрали. Сломали. Ага, отлично. А Вилл Тернер стоит, прохлаждается. Руки за этот, как это... И все, а мы тут работаем. Понимаешь. Угу. Правда, не понимаю, для чего бочки тут стоят. Правда. Ну ладно, я думаю, это мы потом уже чуть позже разберемся, для чего эти бочки, если пригодятся. Это тоже самое, чтобы глаза не мозолило. Так. Вот это еще давайте сразу захватим. Что ж ты делаешь? Так. Куда? Вот. Сюда. Отлично. Теперь вот этот. Камушек. Опа. Так. Монетки, монетки, монетки. Что я делал? Вот так вот теперь надо. Непонятно. Давайте крутим, попробуем. Ага. И что дальше? Непонятно. Давайте тогда сразу факел. Сейчас возьмем нас факела, постреляем эти. Вниз. Используйте передвижные блоки, чтобы... Используйте передвижные блоки, чтобы поднять пушку. Так вот оно что. Ну давай. Есть. Женщины, Да что ж такое? Отойдите. Тут мистер Гибс всем сейчас разрулит. Так, еще сюда надо. Погнар! Отлично.
Отлично. Сломали. Мы можем пушку? Нет, пушку сломать не можем. Так. Там еще одна пушка, кстати, есть. Давайте сразу на вот этого вот мужичка переключимся. Как? Вот он. Бежали. Вот он, по-моему, его зовут. Так. Ага, и сейчас мы, получается... А что будет, если да? Понял. Сейчас, по идее, мы должны освободить Джека Воробья. Капитана Джека Воробья. Так. Побежали. Я думаю, тут мы все уже сделали. Ага, вот пушка. Вижу. Отлично. Берем пушку. Так. Ба. О. Подъем. Доброе утро. Вы свободны. Рыб. Так, переключаемся на нашего любимого Джека Воробья. И играем за него теперь. Потому что это главный, так сказать, главный атрибут этой игры, главный персонаж фильма. И игры в том числе тоже. Потому что, ну, собственно, игра была снята по мотивам фильма. Кто бы мог подумать, действительно. Так. Немножечко не в ту степь. Выйди, выйди, выйди. Нет, не надо плыть. Немножечко не в ту степь я сначала побежал. Я хочу сначала еще здесь толкать, поломать все, покрушить. А потом уже вниз чесать. Во. Потому что здесь что? Правильно, надо собрать конструкцию. Оп. Так, здесь спокойно. Здесь мы все сломали, собрали, да? Так, теперь побежали вниз. Оп. Теперь здесь все ломаем и крушим. А, что, мы уже все собрали, что ли? Или как? Не, я думаю, если бы мы полностью их собрали, нам бы сказали, что мы собрали. Или нет? Так, ладно, опустим это. Да, вот. Настоящий пират. Все, мы... Отлично, отлично. Наконец-то в этой серии мы полностью собрали шкалу. Но, как говорится, денег много не бывает. Поэтому что? Правильно ломаем и собираем денежку дальше. О, кстати, вот как раз я фиолетовую эту фишечку собрал. Когда я в прошлых частях говорил, ну, что есть этот фиолетовые вот такие вот монетки такие для конструкции. Хрен знает, как назвать. Правильно. Фиолетовая лего, короче. И это фиолетовая лего, по-моему, то ли 2000 дает, то ли... В общем, короче, оно больше дает, чем золотое и синее.
Так, оденем бочку. И теперь, я так понял, надо погрузиться вниз вот туда. Бульк. Да, смотрите. Так, а что нам здесь делать? Ага. Так. Мы что-то сделали. Только что, я таки не понял. Оп, монетки. Не пропускаем монетки. Это очень важная штука. Ладно. Оп. Опа. Теперь... Что нам еще делать? А, нам надо взять факел. Да. Для начала вылезть точно. Взять факел. Или нет? Так, подожди. Наверное, вот так вот это сделать надо. Да. Так, кстати, подождите. А я совсем забыл о Джека компасе. Компасе, как говорят правильно пираты. Так. Оп. Зафиксировали какую-то фигню. А, мы, скорее всего, там ворота подняли, которые я не мог зайти. Да? Да, смотрите-ка. Да, это как раз еще в вчерашнем фильме было то, что это Тернер застрял в этом. Вот это, кстати, мне еще иногда разобрать. Так, опустим. Я не знаю, что это было. Эй, лысая башка, дай пирожка. Опа. Иди сюда. Опа. Полетели. Нет! Так, кстати. Подожди. Тут гипс у нас есть, нету? Мистер Гипс. Отлично. Мистер Гипс. Да еще рано собирать. Еще рано. Значит, переключаемся на вас, капитан. Так, возьмем сердечко, потому что у нас с сердечками плохо. Пока что было. Так. Пока тут резня. Мы с вами аккуратненько. Спокойно. Теперь. Так. Вот этот вот моментик меня вообще прям очень напрягает. Не знаю почему, но у меня у самого почему-то руки такие. Отлично. Так. Теперь нам сюда надо. Давайте еще сюда зайдем. Аккуратненько идем.
Ух. Куда нам надо? Оп. Сюда. А, вот стрелочки. Вижу. Ух, какие мы сильные. Так, отлично, собрали мы тихо какую-то платформу. Кстати, я еще тут видел этот лестничку. Только вопрос, для чего она здесь? Ладно. А сюда... Так, а сюда мы можем? Нельзя. Хорошо. Погнали сюда дальше, да? Так. Отлично. О. Кораблик. О, отлично. Собрали корабль. Да, 1 из 10, а где еще тут корабли, я не знаю. Что делать? Там мистер Гибсон нужен? Да. Прикинь-ка. Что тут дальше? Вочка, наверное. Все, знаете, скорее всего, я этот как-то не на ту кнопку нажал. Ладно. Что-то мы тут пикник словили. А зачем факел? Ладно. Опустим подробности. Нифига. Я вижу какую-то... Так, ну он сюда не долетает. А, вот. Что тебе? Спокойно. Взяли. Понесли. Не трогайте. Тихо. Спокойно. Без паники. Ща, аккуратненько. О, теперь нам нужна четко. Это, по-моему, вот это, да? Которая может прыжка делать. Откуда она? Так. Ага. Есть такое дело. Тихо. Спокойно. Куда ты лезешь? Отстань ты от каната. Ё-моё. Спокойно. А, чё, у нас тут уже все это тут... Это вот так вот сделать. Оказывается, этот уже открылся. Полетели. Да, теперь мы, походу, сможем запрыгнуть. Опа. Отлично. Иди сюда, ты. Спокойно. Без паники. Десантировался. Обезьяна десантировался. Спокойно. Интересно, тут есть что-то? Интересно для меня.
Нет. Где ты? Десант. Десантно-штурмовая бригада. Иди сюда. Во. Она нашему кораблику. Так. Элизабет Слон. Настоящий пират. Вот. Смотрите, что будет, когда мы соберем полностью эту шкалу. Вот, мы получаем еще дополнительные эти дополнительные золотые кубики. Вот, по прохождению миссии мы получаем золотой кубик, и когда мы вот соберем полностью шкалу, получаем золотой кубик дополнительно, как я и говорил в прошлых частях. Кстати, для тех, кто не смотрел этот фильм, сейчас, ну, мы немножечко побегаем по острову, расскажу. Тех, кто не смотрели этот фильм, вкратце рассказываю, почему нас именно вдвоем выкинули с Элизабет, а Вилла Тернера оставили на месте, его не трогали. Потому что Вилла Тернера, это он сын одного человека, которого убила Черная Борода, то есть вот этот чувак, который, собственно, управляет сейчас Черной Жемчужиной. И для того, чтобы снять проклятие золота, которое они украли, нужна кровь того человека, который украл это золото. Вот, в общем. И теперь мы в следующей части окажемся кое-где, спойлерить не буду, и будем дальше проходить сюжет. Нас осел сбил, прекрасно. Так, сейчас я спайку. Сейчас посмотрим, что нас в следующей серии ждет. Так. В следующей серии нас ждет логово контрабандистов. Остров какой-то. Это мы только что с вами прошли. Глава 3. Жемчужина атакует. И вот, в общем, короче, вот такие дела. На сегодня все. Как-то так. Всем пока.